Все хорошо? Bon, et vous avez remarqué, j'ai pas mis de cravate. Не знаю, заметили ли вы, я сегодня не надел галстука. Parce que hier, j'avais vraiment l'impression d'être un extraterrestre avec une cravate. Вы знаете, я вчера, когда мы вышли на сцену, себя чувствовала таким пришельцем. Я один был в галстуке. Et aujourd'hui, c'est pas moi. Но сегодня это не я. C'était Piotr. Петр сегодня был в галстуке. Bien. Est-ce que vous êtes fatigué? Вы устали? Ah. En France, on dit on n'est pas fatigué. По-французски будет так, мы не устали. On n'est pas fatigué. On n'est pas fatigué. Encore une fois. Еще раз. On n'est pas fatigué. Ok, merci. Mais je vous crois pas. Вы знаете, спасибо, но я вам не верю. Bien, on va passer quelques minutes ensemble. Мы с вами проведем несколько минут вместе. Et vous avez remarqué, le monde aujourd'hui vit d'une façon bizarre. Как все уже заметили, сегодня мир живет немножко странной жизнью. C'est un petit peu comme si on se réveillait un lendemain d'une grosse cuite. Это, знаете, как будто бы ты проснулся на утро после какой-то необычной вечеринки. Ça vous parle le film Very Bad Trip? Знаете все фильм такой «Мальчишник в Вегасе»? Ouais, ben c'est un peu comme ça. Là. Вот немножко вот такое ощущение. Le monde est en train de se réveiller. Мир просыпается сейчас. En se disant, mais qu'est-ce qu'on a fait ces 30 dernières années? Задавая себе вопрос, а что мы делали последние 30 лет? Qu'est-ce qu'on a fait? Pourquoi on a travaillé autant? Зачем мы столько много работали? Pourquoi on a mangé comme des cochons? Почему мы ели как свиньи? Pourquoi on n'a pas pris soin de la planète? Почему мы так загрязнили эту планету? Vous êtes d'accord avec moi là? Согласны со мной? Et ça, c'est général. On peut aller où vous voulez, dans n'importe quel pays de cette planète, c'est la même chose. И это касается всех. Но в какую бы страну планеты вы ни поехали, это то же самое. Et aujourd'hui, tout le monde veut que les entreprises aient un projet sociétal. И все сегодня хотят, чтобы компании, предприятия имели еще и общественную роль. Qu'elle aide la société à s'élever. Компании должны подняться, они должны иметь другое отношение к жизни. Et pour cela, les Nations Unies ont défini 17 objectifs de développement durable. И вы знаете, что Организация Объединенных Наций запустила программа 17 целей долгосрочного развития, устойчивого развития. Les objectifs pour 2030. И это устойчивое развитие, программа до 2030 года. Et où en sommes-nous par rapport à ces objectifs? И если смотреть вот на эти задачи и цели, где находимся мы? Eh bien, nous répondons à 8 objectifs sur 17. Абсолютно точно, что 8 принципам мы соответствуем из 17. Le premier objectif de développement durable, c'est la lutte contre la pauvreté. Первый принцип этого устойчивого развития – это борьба с бедностью. C'est ce que nous faisons au quotidien. Это то, что мы делаем с вами ежедневно. En permettant à n'importe qui a juste envie de changer son avenir, de pouvoir le faire. Позволяя другим людям, которые хотят, имеют желание изменить что-то в жизни, измениться и заработать. Le quatrième objectif, c'est l'éducation de qualité. Четвертый принцип в программе – это качество образования. Et là, à travers notre système de formation, on permet à toute personne de pouvoir devenir un véritable professionnel. И здесь мы также соответствуем этому принципу, потому что с той системой образования, которая есть у нас, мы позволяем людям получить качественное образование. Le cinquième objectif, c'est l'égalité des sexes. Пятый принцип – это гендерное равенство. Vous avez remarqué que là, il ne s'agit pas que tout le monde ait la même taille. Это не говорит о том, что у всех одинаковый размер. Non, c'est une mauvaise blague. Плохая шутка, согласен. Mais en tout cas, c'est le fait de permettre
à ne pas faire de différence entre hommes et femmes. Этот принцип говорит о том, что и женщины, и мужчины имеют одинаковые возможности. Vous avez remarqué que dans notre entreprise, on a le même plan de marketing, qu'on soit homme ou femme. Как вы заметили, в нашей компании план маркетинга, он доступен как для женщин, так и для мужчин. Le 8e objectif, c'est le fait de fournir un travail décent et une croissance économique. Следующий принцип, 8-й принцип, это достойная работа и экономический рост. Il n'y a pas de travail plus remarquable que de pouvoir permettre à quelqu'un d'améliorer sa santé et de vivre mieux et plus longtemps. Это как раз та возможность, которую мы предоставляем людям жить лучше, получать от этого доход и зарабатывать на свою жизнь. Le 10e objectif, 10-й принцип. il demande à ce que les inégalités soient réduites. Этот принцип говорит о том, что неравенство должно быть снижено. À travers notre plan de rémunération, nous avons mis en place un système équitable et solidaire. Наш план маркетинга, наше вознаграждение позволяет получать его равномерно и позволяет его получать всем, без исключения. Concernant l'offre produit que nous avons, Что касается предложений по продукту, которые мы имеем сегодня, nous répondons à 3 objectifs durables supplémentaires. здесь мы соответствуем 3 принципам. L'objectif numéro 2, Принцип 2 la faim zéro. – это ликвидация голода. Faire disparaître la faim de cette planète. Ликвидировать голод на всей планете. Et pour cela, eh bien, on sait que en proposant aux gens de manger moins, donc en consommant 30% de calories en moins, eh bien, ça permettra à tout le monde de pouvoir manger à sa faim. То, что мы имеем сегодня, то предложение, которое мы делаем сегодня нашим потребителям, употребляя наши продукты, получая калории, которые им необходимы для жизни, мы позволяем это каждому получить и иметь в своем доступе. Le 3e objectif, c'est une bonne santé et le bien-être. Еще один принцип, который говорит о том, чтобы иметь хорошее здоровье и благополучие. Et le 12e objectif, И 12-й принцип этой программы c'est une consommation et une production responsable. это достойное, разумное потребление и производство. Разумное потребление и производство. Moi, je suis content de développer et de faire équipe avec vous. Я очень рад и счастлив, что я в одной команде с вами, Parce que nous permettons vraiment d'améliorer ce monde. потому что мы с вами вместе меняем и улучшаем этот мир. Je viens de faire ces 3-4 derniers mois un peu le tour de la planète. Последние 3-4 месяца я как раз очень много ездил, путешествовал по планете En observant un petit peu ce qui se passe. и наблюдал и видел, что происходит вокруг. Et tous les gouvernements sont en train de s'interroger. Вы знаете, многие правительства разных стран, они задают себе вопросы. La Chine a mis en place un programme gouvernemental qui vise à améliorer la santé et le bien-être. В Китае специально запущена программа, которая нацелена на то, чтобы улучшить питание и таким образом улучшить здоровье нации. La Suisse a lancé à Davos, donc en janvier, В Давосе, в Швейцарии, в январе была запущена, donc a annoncé qu'ils allaient créer la Food Valley. была так запущена программа Food Valley. Это долина, как долина питания, продуктов. Avec 2 grands mastodontes qui sont donc Nestlé et l'École Polytechnique de Lausanne. С 2 мастодонтами, Nestlé и Политехническая школа. Pour vraiment pousser des solutions de l'alimentation de demain. Которая как раз-таки создает решение будущего для нас, для всех в области питания. Il y a 10 jours, en France, on a annoncé la fin d'une étude sur les marchés clés qui vont donc que la France a besoin de surveiller de près et d'investir profondément. И 10 дней назад во Франции было закончено большое исследование, тоже программа, которая нацелена как раз-таки на решение этих проблемы питания. Et sur les 10 marchés prioritaires, И как раз там речь шла о рынках перспективных. 3 concernent l'alimentation saine, Прежде всего, это здоровое питание,
Et 2 points concernent la santé et le bien-être. И второе – это здоровье и хорошее самочувствие. Ça veut dire qu'aujourd'hui, eh bien, nous sommes concernés donc à 5 points sur 10 dans ce projet. Это говорит о том, что из 10 пунктов по 5 мы с вами, наша компания, как раз-таки отвечает всем этим новым тенденциям. Aujourd'hui, nous avons de véritables enjeux planétaires pour assurer la survie de l'espèce humaine. Сегодня на самом деле планета, на Земле идет такой вызов нам сохранить эту жизнь, сохранить ее в нормальном ритме. On commence à prendre conscience qu'il faut changer complètement le système au niveau de l'alimentation. Люди начинают понимать и осознавать, что мы должны что-то изменить в этом моменте. Nous, ça fait maintenant 17 ans que nous créons des solutions alimentaires innovantes. И вот уже 17 лет мы с вами на этом рынке создаем и показываем оптимальные решения для решения этих проблем. Ça fait 17 ans que nous favorisons l'entrepreneuriat des meilleurs talents. Именно 17 лет мы создаем новое поколение предпринимателей в области питания. C'est-à-dire vous tous. Это говорит о том, что это и вы все. Nous avons aujourd'hui tous les atouts pour être reconnus comme étant un modèle. И на сегодняшний день мы имеем все преимущества, чтобы отвечать как раз этим запросам. Et nous avons fait récemment l'étude également pour démontrer que ce que nous faisons avec les produits que nous proposons, que nous ne sommes pas juste là pour apporter de la santé en plus pour nous, mais également que ce soit bon pour la planète. И мы не так давно закончили исследование, которое доказывает, что мы не просто реализуем продукт для здоровья, но этими самыми действиями мы сохраняем нашу планету и здоровье людей, живущих на этой планете. Parce que ça fait 17 ans que nous favorisons la planète. Потому что уже 17 лет мы вносим вклад в жизнь этой планеты. Je vais partager avec vous le résultat de cette étude. Я хочу немножко поделиться результатами этого исследования. En 17 ans, nous avons commercialisé 500 millions de repas. За эти 17 лет мы реализовали 500 тысяч порций продукта. Cela Eh bien, quand on a consommé un produit Energigate, on n'a pas mangé autre chose. Et donc, nous avons contribué à économiser à la planète la fourniture de 162 500. И мы, когда мы говорим о продукте Energy Diet, мы как раз-таки, используя Energy Diet, употребляя его, мы сделали экономию на 162 500 тонн каких-то других продуктов и сырья. 162 500 tonnes de nourriture que l'on n'a pas consommée. То есть получается 125 620 тонн продуктов, которые мы не употребили, но мы таким образом сохранили нашу планету, сохранили эти ресурсы для нашей планеты. C'est énorme. Это очень большие цифры. Vous savez que lorsqu'on prend un repas Energigate, on le consomme jusqu'au bout. Вы знаете, когда мы берем Energy Diet и употребляем коктейль, мы употребляем весь коктейль, да? Нет от него никаких отходов. Parce que lorsqu'on le cuisine normalement, il y a toujours des déchets. Когда вы готовите обычную пищу, вы готовите, всегда есть какие-то отходы. Et grâce à la consommation de tous les repas Energigate, on a évité 44 500 tonnes de déchets alimentaires. И если говорить об отходах, пищевых отходов, после употребления Energy Diet за эти годы мы сохранили более 44 500 tonnes. 45 тысяч тонн отходов, которые мы не использовали. Et nous avons économisé aussi, vu que lorsqu'on mange, normalement, il y a plein d'emballages autour de tous les produits que nous achetons. Кроме того, когда мы покупаем продукты в магазинах, обычно это всегда какая-то упаковка. Это очень много пластика и другой упаковки. Nous avons économisé 17 650
tonnes d'emballage. А мы с вами сэкономили 17 тысяч и более упаковки различного вида. Мы ее не использовали в употреблении нашего продукта и в упаковке нашего продукта. C'est énorme. Это большие цифры. Vous voyez que non seulement on apporte un bien-être à nos clients, Мы не только даем здоровье и хорошее самочувствие нашим клиентам, mais en plus, on apporte un bien-être à la planète. но мы даем хорошее самочувствие, поддерживаем нашу планету. Ça fait 17 ans que nous avons semé énormément de choses sur le marché de l'alimentation. 17 лет мы сеяли очень много хорошего и доброго на этой планете. De par le passé, on nous a dit, oh, ben, j'aime pas manger de la poudre. Если вернуться в прошлое, я помню, говорили, да, я не люблю порошок, я не буду есть порошок. J'ai besoin de manger plus, ça me suffira pas. Этого мне недостаточно, мне надо есть что-то больше. Eh bien, aujourd'hui, mes chers amis, le temps est venu pour récolter les fruits de notre travail. Так вот, сегодня, друзья, пришло время собирать камни, пришло время видеть результаты нашей работы. Parce que avoir raison trop tôt, c'est toujours difficile. Потому что понять это, осознать, это всегда сложно. Je peux vous dire que le temps est venu pour nous maintenant. Я хочу вам сказать, что сейчас пришло наше время. Parce que dans les mois et les années qui viennent, tout ce que nous faisons va être perçu comme extrêmement positif. Потому что все, что мы делаем, и все, что мы будем делать в ближайшие годы, это будет встречено крайне позитивно. Ça va être le moment de récolter tout ce que nous avons semé pendant 17 ans. Это как раз время, пришло время, чтобы собирать плоды, чтобы понять и увидеть те результаты работы, которые были проделаны за эти годы. Le moment est venu pour que nous puissions connaître bien plus de reconnaissance encore. Пришло время, чтобы нас признали. Parce que l'alimentation mondiale va aller dans notre sens. Потому что сегодня питание, область питания, она повернулась к нам лицом. Le moment est venu pour que nous devenions les entrepreneurs de la révolution alimentaire. Пришло время, чтобы мы стали предпринимателями нового революционного питания. Parce qu'il va y avoir un changement énorme dans les années qui viennent. Потому что в ближайшее время будет очень много изменений. Nous ne sommes pas en train de réfléchir à des solutions, nous les avons déjà. Люди стали задумываться, какие нужны решения, а мы имеем эти решения и предложения уже сегодня. Nous avons une avance considérable sur ce marché. Мы далеко впереди на этом рынке, потому что у нас есть этот опыт. Vous allez connaître un succès incroyable. И у вас будет невероятный успех, я в этом уверен. C'est vraiment ce que je vous souhaite le plus, avoir énormément de succès ensemble. По крайней мере, я вам этого желаю, этого огромного успеха, успеха вместе. Merci beaucoup. Спасибо вам.